Вмикаємо їм гучність Мене добре чути хоч. Мене хоч добре чути? Порозбігали всі Ось так, от дві пісні, і всі порозбігались. Половина стекла. О, я на вас підписан Слава Україні! Героям слава! Я просто бачу, що дублін, тому і не лаюсь. Ну, я на вас підписан. В нас в чатах есть пани Марина с Дублина. Есть что? Пани Марина с Дублина, с города Дублин. Ага. Вы сейчас онлайн? То есть... Да, мы зараз в стриме, прямо в моей тере. Ага, э -э -э -э. ага. Только что слушали песню, все, как всегда, поразбегались. Ага. Сейчас я доеду домой и тоже зайду, да? Заходьте, заходьте. Все. Слава Украине. Героям слава. Проемно, друзья, проемно. Здорово, дядька. Здорово, племяха, здорово. Сколько лет, как говорится, сколько зим? Где да, ж о, тебя носило? Матушка Россия мотала везде. Мотала? Что же она так к племяннику моему не ласково-то? Аль, чем-то не мил ты ей. Не любишь ее, мам? Может. Почему? Хороший вопрос. Давай вместе обсудим его. Почему ты не любишь матушку Россию, что она тебя мотает по своим весям? Ой, вас как зовут? Вот как я могу к вам обращаться? Э, ну, ты, я же твой дядька, ну как же ты не знаешь. Степан Андреевич я, Степан Андреевич. Племянника Виктор зовут. Ну вот Витек, Витек, привет, Витек. Виктор. Как вам удобно? Витя, Виктор, Витек. Как вам удобно? Да ну как вам удобно, так я и буду обращаться. Холодно у тебя. Я смотрю, в куртке сидишь. Нет, я в гараже сижу. Что выгнали? Матушка Россия по Флаг у тебя британский. Ой, не наш ты человек, Виктор, не наш. Гражданин Виктор. Не, я свой человек. Не, я свой человек. Не знаю, не знаю. Английский флаг вам. Просто это наклейка, как Когда клеили, мы туда сильнее занимались. А, то есть ты считаешь, что повесив наш флаг рядом с британским, ну как-то это нормально. Мне кажется, нет. Это же наш осконный враг. Помнишь? Англичанка гадит. Ну, это какой год еще брать. Я. я... Я уважаемый, я извиняюсь. Простите, пожалуйста, звонят меня. Ну ладно, иди. Че ты добра, добра? Боженая, я тут добра. Кстати, болезни по любому. Ну, привет. Вставайте, так сказать, люди русские. Здравствуйте, здравствуйте. Ну, вставайте, говорю, люди русские. Зачем? Зачем вставать? Да. Родина в опасности. Серьезно? Да. Где? Вы дегенераты, да? О Кто? чем обзываете? Это вопрос думаете? был. Разве я вас обозвал? Разве я вас как-то назвал? Я спросил, являетесь Но вы. Вы являетесь генератами или дегенератами? Нет, на самом деле, мы любим Газманова. Ну, вы счастливые люди. Я понимаю, у меня есть знакомый психиатр. Хотите посоветую? Нет, это все хочется. Ну, если вы Газманова любите, какой нормальный человек может любить Газманова? Газманов хороший мужик. Может, мужик он хороший, но мужик он дерьмовый. У нас вообще страна хорошая, пацаны. Плеса, реки. А как а, может мужик он хороший, но мужик он ну дерьмовый. Вот так вот, это только в нашей стране, когда умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней знаешь, особенная стать. Газманова можно любить, а можно и не любить. Да? Да мы были на форуме тогда, когда он пел Россия. Ну и что? Ну петь-то он не умеет. Он, понимаешь, У всю мы... суть матушку России. Hello. Своим козлиным голосом испоганил. Пане Сергею Любовичу, я за привитание любви в СПМО всем нам слава Украине. Это что, вы так англицизмом не заговорили? Ну, Дегенераты. Ну, Это же русское слово, которое заимствовано из английского языка. Дегенерейшн. Ага. Вы не знали? У нас сегодня лингвистический урок. Да, лингвистический урок от Газманова. А ну-ка давайте, мои мысли, мои Короче, скакуны, мы именно... словно так, а... искры зажгли эту ночь и так далее. Давайте, вместе. Чего? Я все прослушал еще раз. мне скучно с вами. Хочу просто видеть, что мяснатик. Дякую, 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 мяснатик. Грышка тракторист. Мое витание, Павло. Подписываемся на канал Грышка тракторист, который раньше имел назву Беларус. <laughs> Подписываемся, друзья. О, повернулась все. Как на музыку, так все повертаются. Не будешь сиськи показывать, честно? Ты ебал, ты в детушках. Слава богу, слава богу. Какой-то кошмар, блядь, кошмар. Три магнитофона. Все маньяки тут Три магнитофона. Куртка Только замшего. Что от двух девушек избавился. Ну, не говори, да. А что, что ты от избавлялся? А как же демографическая ситуация в стране? Я не в России, врач. А, откуда? У тебя такой хороший русский язык. Откуда ты? Я на пол крымский татар и на пол турок. Аска. В Турции живешь? Да, сейчас в Турции, в Стамбуле. А гражданин в России? Нет. Турция? Да. А когда уехал из Крыма? Ну давно уже, да. Не захотел э, гражданство российское, да? А вы с откуда это? Ну я тебе врать не буду, я из Харькова. Харьков. Угу. Вы украинец? Да. Ну что там сейчас с Украиной там? Воюем, воюем, брат не остановились, а еще. ты что, издеваешься? Я в 30 километрах от России живу. Ты знаешь, где Харьков, если в Крыму родился? Да, я знаю. У меня там друзья даже есть. Вот э, с азербайджанцами, с украинцами там. Много у меня друзей, да? Да, много азербайджанцев воюют за Украину, это я знаю. Ну, надо бороться, что с ним поделать. Ну, правильно делают. Если они граждане Украины, они защищают свою родину. Я считаю, правильно делают. Да, это нормально. Крым, Крым по, -по Крыму скучаю, братик. Очень скучаю. В 2013 году был в Крыму Просто это раз. неправильно было, да, с российской стороны взять Украину, маленькую страну. И пример, что Украина поверила, что США чтобы за, ним, за ним же стоят там. Дело же не в том, стоят США за Украиной или не стоят. Вот смотри, с 2014 года, когда Крым забрали россияне, uh -huh. никакого uh -huh. США за Украиной не было. Никакого оружия никто не поставлял Украине. Справлялись сами. И первые полгода с 2022 -го года справлялись только тем оружием, которое было свое. Потом, конечно, оно mm -hmm. начало заканчиваться, естественно. Нужна была помощь. Ну и я скажу, что эта помощь есть и сейчас. Кстати, uh -huh. кстати от Турции тоже. Вот, например, э господин Эрдоган, к которому я отношусь двояко. Не скажу, что он мне нравится, нет. Но. Никому не здесь тоже не нравится. Вот сейчас я в Стамбуле там. Но все протесты вышли, что против него его тоже уже скоро запихнут его. Он просто много дохуя денег в Турцию он украл. Ну, да, это Просто да. взял, да, вот. Например, турецкая лира не такая уж была там простая, простой бабок то там. Да, да. Но... Дохуя стояла 200 лир, это 130 долларов было раньше. Но Босфор он перекрыл. А это Босфоре... плюс. а это плюс. А вот, это плюс для нас, потому что военные корабли... Ну, народ, много турецких народов уехали в Германию сейчас, да, много да. тут курдов опять заверило, зави... да. Ну, так, это, вы, это как... вы сами разберетесь, честно говоря. Тут вас же не бомбят. Вас бомбят да. каждый день. Ну, смотрите, да, Сирия — это не наше место, да, так смотреть. Не турецкое государство. Но террористическая группировка уже оккупировала эту страну. Да, там очень сложно. Но беда в том, что основную долю дестабилизации на территории Сирии совершает именно Россия. Вот она делает все, что там не наступил мир. Вот все. Да, да не то, разве Россия, только разве Россия, только там? Россия и Иран. И Иран. Ну больше да. Россия. Да. Но больше Россия все-таки также точно они делали в Молдове, в Грузии, в Чечне, в Азербайджане. А Грузию вообще там их на двух частях у нее забрали. Осетию и да, Абхазию. А Чечня, а Азербайджан, вот это вот противостояние с Арменией, которое они все время подогревают, все время. Много-много-много много лет. Азербайджан, это Турция там стояла. Если Россия нападет на Азербайджан, уже Турция оттуда ебать начнет. Но это потому же будет... Путин не успеет это а уже. Путин не смог. Да. Вот как раз и надо было. Понимаешь, в чем дело? Вот сейчас... Он из-за этого назад уступил, чтобы Азербайджан... Ну, потому что все его силы сосредоточены здесь, в Украине. Он здесь не справляется. Но очень тяжело. Очень тяжело. А в Крым, много людей умерло. А в Крым я обязательно еще приеду. Последний раз я в Крыму был в 2013 году. И я ездил туда очень. Я очень любил Крым. Несмотря на все минусы, там на дороговизну, это вот была вот мое вот часть моей души, понимаешь? Да, и я это там, вообще это наша сторона была, да. да. и я там, ну, я там был по несколько раз в год. А вот с 2013 -го года я там не был ни разу. Вот последний раз я был в Крыму в 2013 году. Ну, здесь тоже крымских татар немало, да. Да уже. я понимаю, конечно. Курсы их полно и больше. Ну, уже надо тут что-то разлететься, чтобы опять помочь там народу. Ну, я знаю, что очень много крымских татар воюют в украинской армии. Очень много. Очень много. Да. Ну что ж, встретимся в Крыму. Доброго, встретимся брат. в Крыму после победы. В Месхоре. Ишало. Ишала. Иншало. До доброго. Давай. Приемный хлопчик.